225 тысяч американских долларов. Дамы и господа, это прекрасный камень, коллекционный образец, и главное, он просматривается насквозь, благодаря чему можно увидеть весь спектр потрясающих цветов и ярких переливов внутри. Итак, дамы и господа, мои коллеги на телефонах уже готовы. Просим вас приготовить таблички. Мы начнем торги с суммы 20 тысяч долларов. 20 тысяч, 30 тысяч, кто даст 40 тысяч. 40 тысяч от этого господина. Рада вас видеть, спасибо, сэр. Итак, 40 тысяч. Кто даст 50? 50 тысяч. Новый участник, спасибо, сэр. Рада, что вы снова пришли. 50 тысяч, сэр. Дадите 60.